Всем привет! С вами снова Ксюша. И в этом видео я сделаю обзор на куклу Monster High Клодин Вульф из коллекции Скаутер Метеор Розер Мейс на роликах. Итак, начнем обзор. А начнем мы с кожи. Кожа у Клодина стандартная, коричневого цвета. Глаза у нее тоже обычные, оранжевые. Подвижное веко ярко-салатовое, верхнее веко золотое, с блестки, можно сказать, это коричневый. И нижняя век у нее тоже такого же цвета, как верхняя золотого, брови у нее тускло коричневая. Клодин идет такой спокойный цвет. И губы у нее постоянно розовые с крюками. Вот эти клодин, ушки Клодин остались. У них есть две дырочки для сережек, а сережек у нее нет. Волосы у Клодина не стандартные, они ярко-фиолетового цвета салатовыми прядями, ну у каждой куклы в этой коллекции есть салатовый прядь, кладем вот такой вот мягкий хвостик на бок, на концах закудренный тоже такой мягкий, сама голова в лаке, а нету лака на хвостике. Мне вкладин, конечно, нравятся больше коричневые волосы, такие тоже красивые очень. Так. В этой коллекции, как и у всех кукол, у нее платье. Такое красивое очень. Одна его половинка ярко-салатового, с таким вот окрасом, черные пятнышки леопарда. И другая часть черного цвета, с двумя фиолетовыми ленточками. Еще сверху полоски есть такая вот маленькая штучка, это типа горлышко на черного цвета, с ярко-оранжевыми ярко нитками. С одной стороны рукавчика нет, с другой есть такой длинный рукав салатовый, из сеточки сделан. Вот. В вот этой тоже есть наколенники ярко-салатового цвета, черепками Монстр Хай. И ролики. Ролики, в отличие от остальных кукол, таких, допустим, как Эдби, снимаются хорошо, потому что они из резины, а не из пластика. Ярко-фиолетового цвета. Видна шнуровка. Здесь такие вот маленькие шипы. Здесь вот тоже шипы. Подошва зеленая. Первый ролик. Черный, другой салатовый тормоз. Ролики, кстати, вот... Ой. Тоже крутятся ролики. Куклы. Сейчас я вам это даже покажу. Вот. То есть такая кукла действительно может ездить на этих роликах. Можно играть и соревноваться, кто быстрее куда-то едет. Вот. Такая. Руки у Клодина стандартные, такие вот, с ногтями большими. Вот. Подставка ярко салатовая как у всех кукол в этой коллекции. И теперь аксессуар. Клодин идет ярко-салатовый шлем с вот такими вот леопардовыми пятнышками, которые зелеными. Шипы на нем, отверстие для ушек и вот такая вот застежечка в виде такой, что ли, трех треугольников. Вообще шлемы, да, одевается он на куклу, но Довольно-таки тяжело. Но это хорошо хорошо держит. Карточка, там, где Клодин мультики, значок коллекции. Клодин Вульфна. И все куклы, которые выходили в коллекции. Это Аперетта, Френки, тоже Клодин и... и Лагуна. Вот такие вот. Еще в этой коллекции выходила, как мы знаем, Гули и Эпи, но их не рисовали. Это был обзор на куклу Монстр Хай. Клодин Вульф из коллекции Скалджи Мэджа Роллер Мейс на роликах. С вами была Ксюша. Всем пока.